Я взяв свого улюбленого письменника Даніїла Хармса і трошечки поміняв там слова, зовсім трошечки, ну, як би актуалізував його у відповідності до сьогодення. Називається п'єса. «Чотири ілюстрації того, как нова ідея огорашиває чоловіка, к ней неподготовленного. Янукович, я президент Майдану, а по-моєму ти говно. Янукович стоит несколько минут, потрясенный этой новой идеей, и падает замертво. Его выносят. Действие второе. Азаров. Я премьер-министр. Кличко. А по-моему, ты говно. Азаров тут же побледнел, как полотно, и как торстиночка закачался, и неожиданно скончался. Его выносят. Действие третье. Арбузов. Я первый вице-премьер-министр. Юрий Луценко. А по-моему, ты говно. Арбузов тяжело дыша, как...